А в рамках денацификации вот это Чучело должно быть на столбе в Киеве точно так же, как нацистские преступники в Нюрнберге. И здесь не надо заблуждаться совершенно ни в чем. Это тоже потребность все-таки в создании потом единого славянского мира, в котором голоса России и голоса Украины будут звучать дружелюбно, а не враждебно. Добро здешлево. Тобто, після всього того, що окупанти роблять з Україною, отже, кремлівські блазні. Але не буду забігати наперед. Вітаю, я Інна Набокі. Це свіжий огляд російської пропаганди та абсурдних новин, які вкотре переконують в тому, що рупери Путіна готові на все, аби відпрацьовувати кариваві рублі. Тож у сьогоднішньому випуску я зібрала найбільш цинічні заяви, якими рупери Путіна упродовж всього цього тижня пробували дно. хотя у них все высловления пидли и одне никчемнее, за инше. И ось вам яскравый приклад. Галко депутат Гурулев и его сезонное загострение. Я хочу, чтобы мы не были блаженными. Не Трамп решает, будет ли идти на переговоры или не будет. Решает президент Владимир Владимирович Путин, который четко объяснил, что он нелегитимный. А в рамках деноцификации вот это чучело должно быть по... на столбе в Киеве точно так же, как нацистские преступники в Нюрнберге. И здесь не надо заблуждаться совершенно ни в чем. Теперь по поводу, будет там Зеленский или Залужный, или еще кто-то будет. Залужный для нас, как и Зеленский, такой же военный преступник, который уничтожал мирное население. Потому что в лоб что-то по лбу. И на сегодняшний день, вот во всяком случае, из того подхода, который обозначил наш верховный главнокомандующий, я не вижу вариантов разговаривать с кем-то на Украине. И тем более уж делать легитимным очередного нацистского военного преступника. Поэтому несколько вариантов есть. Первое, самое главное, надо разговаривать напрямую с Трампом. Это, наверное, оптимальный вариант будет. И договариваться будет Соединенные Штаты Америки и Российской Федерации. Все остальные будут чуть сбоку. Другого варианта здесь нет. Потому что вся власть в Киеве Але це ще не все. Бог Грульов чомусь заговорив і про ядерну зброю. І тут ви будете здивовані, але цього разу не російську. Для них вопрос стоїть не про какую грязну бомбу, вопрос стоїть про нормальний ядерний заряд, який типу, вони создадут. А где де, де, вероятность того, що вони просто тихо мирно його не передадуть? Про це ти ще раз говорили. Тепер наступний момент: ти ядерний заряд забрав або створив настоящий. Как его применить? Нужен носитель. Угу. Носитель нужен. У нас носители, да, это что? Тактического ядерного оружия НАТО это авиация. У них нет зарядов ни ракетных, нет ни артиллерийских снарядов с ядерным, с ядерным зарядом. Вообще не существует. 2001 год показал, что носители могут быть разные. Еще раз, носители именно здесь, только самолет для Украины. У них нет других носителей. Даже если они возьмут импортную ракету, то спецзаряд вряд ли то поставят. В вот общем дело это слишком геморройная тема. У них нет таких технологий, их моментально не разработаешь. -то. Это совершенно другая тема. Пятое. Ну давайте не, не будем недооценивать нашу разведку. Как только где-то кто-то завошкается с каким-то созданием ядерного оружия, это я да. вас умоляю, там ничего не останется. То же самое с ракетами, про которые там радостно рассказывают. Шестое. Если даже им как-то где-то что-то удастся, то это будет то, о чем рассказывал этот наш враг, который про наше ядерное оружие. Они по кумпулу получат ядерные дубины сразу, исходу. А и решимость здесь исключительная. Алексей, я вас не узнаю. Вы успокаиваете наших зрителей. Да, Вы рассказываете правильно. о том, что у них это невозможно. Все. И не будет никакой Украины. А еще лучше и Британии, как обычно, да? Потому так. что вся эта гадость оттуда идет. Згадав про Трампа и человек Береткоя Путинистка Симоньян. Ведучий Каосаян. Теж до речі, кремлівський пристосуванець, який у своїх ефірах постійно відпрацьовує криваві рублі. Помітно, що він часто говорить саме про Україну та українців у негативному контексті, при цьому поширюючи купу фейків. Але цього разу перепало і американцям та Трампу. Президентом Соєдних Штатів він поки до 20-го двадцятого що не тімбареніва не інагурірувався. Но все равно все ясно, все паникуют, все кричат, плачут, эмигрируют из страны. Я имею в виду американцы, шоу-бизнес и так далее и тому подобное. Потому что, ну и что? Вот пришел Трамп, он миротворец. Да, мы отлично, такой же миротворец, как я альпинист. Скажу по секрету, не люблю. Ну так вот, в горах практически не был, если дороги заканчивались. Вот он такой же альпи, этот самый Атольс, как и альпинист. Никогда, да, понятно. И это объективная реальность. С Зеленским у него отвратительные отношения. Ну а какие могут быть у Трампа отношения с человеком, который его чуть ли не подвел под цугундар с импичментом? Человек, который его просто вербально уничтожал, и не только его, но и Венца, и все там, знаете, сколько из тех, кого назначают на главные должности в администрации, в феноменальном инфантилизме Запада. Что такое инфантилизм в этом раскладе? Нет! Нет, я не могу согласиться, что русские побеждают, что русские победят. Нет, я же два с половиной года назад, да нет, не два, я же 10 лет назад начал Майдан или 11, для того, чтобы Россию раздербанить. Я Запад, коллективный, мы фантастически сильный, и русские должны проиграть. Не проигрывают, должны. Это называется детский инфантилизм. Хочу конфету. Тебе, а не конфету. Иногда хочется сказать... нервним родителям. а ще Кеосаян раптом заговорив і про майбутні відносини між Росією і США. І якось дивно, це жовіть, як їм зараз всім рве дах від того, що від Трампа можна очікувати, та що завгодно від нього можна очікувати. І це їх найбільше лякає. Нікакого міра в ближайше не буде. Я основуюсь ісключительно на простой. Не алгебраическая, она не математическая, это арифметическая вещь. Самые низкие уровни условий двух сторон, наши и их, не, как, вот никак не соприкасаются. Они не хотят слышать нас, мы с удивлением смотрим на них. То есть, все, что они предлагают, все, что говорят, в том то Бауэр есть такой, норвежский, кажется, водолаз он или моряк, не знаю, вот он, так да чем он там рулит, бибикает-то? Сейчас, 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 ну, наверное, слышали, Роберт, да, Роберт Петер Бауэр, вот, нет, Нидерландов, простите, норвежцы, вам Столтенберга хватает. Это самое, вице-адмирал он Королевского военно-морского, значит, флота Нидерландов, а сейчас он Прости, Господи, значит, председатель Военного комитета НАТО. Ну, вот, вот Нидерланды, это же, вы знаете, это мощная страна, Голландия еще люди называют эту, эту огромную страну с Гулькин. Так вот, значит, вот он сказал: вы понимаете, конечно, мы, НАТО, мы, конечно, это к вопросу о реальности вышвырнули бы, да, были бы уже давно, на Украине вышвырнули бы оттуда русских. Но вот беда. У русских есть ядерное оружие. Ну, в принципе, тут много чего удивительного. До речи, в продолжение размов про Трампа, Соловьев то тоже запаниковал. Как вам? Что было заявлено республиканцем Майком Уолсом, который сейчас советник по национальной безопасности. Вы не видели шпионских воздушных шаров в нашем небе при Трампе, не правда ли? Он сдерживал Россию. Знаете, что он сказал Путину? Что-нибудь выкинешь, и я снесу верхушки с башен Кремля. И тот не посмел. При Обаме посмел, и при Байдене посмел, но не при Дональде Трампе. Такой простой вопрос. А ты присутствовал, когда он это сказал? А затем довольно сложно говорить, булькая, На воды потолщу води товарища Сталина. Сталіна. в чувство приди преимущество стратегічним ядерному вооруженню у Росії, у Америки. Так что со словами поаккуратней. і схоже, гарячка там знає не тільки в Горольова, Солов'йова чи Кеосеяна, бо ось ще один путініст Михайло Швидкої заявив таке, що в голові не вкладається. Він сказав, що після СВО виникне слов'янський світ. где, Увага. голосы России и Украины звучат доброзичливо. Понятно, что э, нынешние трагические события на Украине, которые предопределены э, тем антиконституционным переворотом, который произошел в феврале 2014 года, это тоже потребность все-таки в создании потом единого, Слав'янського міру, в котром голоса Росії, голоса України будуть звучать дружелюбно, а не враждебна. Так устроєн мир. не повірити, але судячи з коментарів під цим відео, в це вірять і самі росіяни. один народ. Бо ж з блакитних екранів їм продовжують розповідати, що армія Путіна звільнить Україну від наци. А от про те, що ця ж сама славнозвісна армія Путіна вже звільняє від нормального життя і своїх же людей, тобто громадян Російської Федерації, пропагандисти ні пари з вуст. я гвардии рядовой Попов Алексей Валерьевич. Сегодня я обращаюсь к верховному главнокомандующему Российской Федерации Путину Владимиру Владимировичу и министру обороны России Белоусову Андрею Ремовичу. Прошу вас отменить преступное решение правительства России, принятое вчера 13.11.2024. Правительство утвердило новый порядок единовременных выплат за ранения. Назвали это справедливым решением. Если Раньше при ранении была единовременная выплата 3 миллиона рублей. То есть теперь за травму выплачивается 100 тысяч рублей. Легкое ранение 1 миллион, тяжелое 3 миллиона рублей. Правительство решило сэкономить на раненых героях России. Я предлагаю всем чиновникам, кто принял это решение, поменяться с нами местами. Ну а на цьому тижні не обійшлося без новой порции нитя россиян. У них все стабильно. Бедные, знедолені и традиционно покинутые на призволяще. Нас выгнали без всего. Кто-то решил нашу судьбу, судьбу без нашего согласия. Теперь нам все приходится жить на съемном жилье. Кто ПВР? Цены за аренду жилья очень высокие, потому что жить в них постоянно мы не сможем. Нам просто не хватит финансов, так как с родственством есть проблемы. Не все рады нам, беженцам. Уважаемый Владимир Владимирович Путин, услышьте наш наконец-то. Помогите всем жителям при границе вернуться на ту жизнь, которая была у нас до 6 августа 2024 года. Слухайте, а не вже до них дійшло, що треба просити бункерного, нарешті, припинити цю війну. Бо ж пам'ятаєте, раніше вони просили, що там допомогти з виплатами, хотіли отримати там якісь компенсації, щоб ремонти зробити. А тепер дивіться, жителі курського села, які стали безхатченками, вимагають від Путіна закінчити війну? Ой, як цікаво! Але це всього навсього все через те, що вони просто не можуть повернутися додому. Ну а грошей на оренду нового житла їм не вистачає. На приділі готового життя ми не згодні на постройку типових домів. Нам не нужны ці карточні домики. Чому нас ніхто не до сих пор не слышить. Уже три місяці ми живемо як в аду. Куди нам общатися? Де нам знайти своє спасене? Мы просим вас закончить эту проклятую войну, которая унесла много жизней невинных людей. Мы хотим, чтобы наши дети видели мирное небо и не слышали постоянно сигнал «ракетная опасность». Разберитесь в этой ситуации и услышьте наконец-то нас, жители приграничья. Тим часом у великій і сильній країні з процвітаючою економікою фактично припинила діяти держпрограма сімейної іпотеки, яку Путін доручив продовжити до 2030 року. Із 15 найбільших банків Росії за обсягом видачі іпотечних кредитів заявкою продовжують приймати лише шість, але й вони висувають клієнтам захмарні умови. Честно, цены растут везде и на все. Даже сейчас на вещи стали подниматься. А с чем это связано, даже не предполагаем. Зарплаты на месте стоят, а цены растут. Молоко стало дороже. А почему? А почему? Трава жиже стала расти. А, из-за травы? Я думаю, из-за травы. Может, травы было мало? Кровні не єліс, я не знаю. Це ж не наша цінава, не ми цінову політику то Його встановлює торговля. Це все. ну а соответственно, вони смоть які налоги з них беруть, як їм тут вертеться, крутитися, щоб їх прибули, богато і не упали. Вот вони і все. Але щоб там не відбувалося в путінській армії, що нам до них у нас тут і своїх проблем вистачає, тому давайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм вибивати російську нечисть. с нашей родной украинской земли. А с вами была я Инна Набок. Берегите себя, берегите Украину. И до встречи!